Я хотел поведать вам о своем отце, Мартиросяне Михаиле Аркадьевиче. История солдата. Земной след учителя. Самая главная проблема Армении является отсутствие общей границы с Россией. Здесь же себя утешил бы тем, что границы можно провести на карте, а не в сердцах людей, признавая человеческую духовную и культурную близость наших народов, проверенную веками. Мировая история войн показала, что армяне являются храбрыми, преданными и высококлассными солдатами и военно-начальниками. На фронтах Великой Отечественной войны сражалась почти половина населения Армении, половина из которых не возвратилась с поля боя. Предлагаемая история участника войны крайне поучительна для молодого поколения, особенно в наше изменившееся время. Рано лишившись родителей, уроженец Иджеванского района Михаил Аркадьевич Мартиросян избрал путь науки и образования. Он самостоятельно прошел этапы наемной работы и параллельного школьного и рабфаковского образования, постижения языка и соприкосновения с русской литературой. Любовь к знаниям привели молодого Михаила Аркадьевича после руководства начальной школой в Нагорном Карабахе в Москву. Михаил Мартиросян выдержал вступительные экзамены, учился на отлично и в 1938 году с отличием окончил физико-математический факультет Государственного педагогического института имени Карла Либкнехта. После возвращения в Армению Михаил Мартиросян оставил работу ассистента кафедры высшей математики Ереванского политехнического института и по зову партии в связи с ликвидацией безграмотности уехал в село Шахназар Калининского района, ныне село Мецеаван-Таширского региона Гугарского Марза, где за короткое время вырос до директора средней школы. С этого намеченного им самим пути Михаил Аркадьевич сошел лишь раз, когда в 1941 году пренебрег предоставленной ему броней и сменил учительскую форму на солдатскую шинель, ну а дальше были ожесточенные бои на Северном Кавказе. Старший лейтенант, а затем и капитан Михаил Мартиросян командовал минометным батальоном в боях за Ростов-на-Дону, Краснодар и Моздок. В годы его службы на фронтах советская армия в основном вела оборонительные бои, защищая города и села, поэтому боевые награды Михаила Мартиросяна – это ордены и медали за отвагу, за оборону Кавказа и другие. Демобилизовавшись в 1943 году, из-за серьезного ранения, работал учителем математики и директором школы села Айгиавит Иджеванского района, затем был выдвинут в райцентр, где работал заучем и долгие годы директором Иджеванской русской средней школы. Михаилу Мартиросяну в 1962 году было присвоено звание заслуженного учителя Армении. Этот короткий очерк об интеллектуале, фронтовике и от природы учителя Михаиле Аркадьевиче Мартиросяне не будет полным, если не привести 3 случая из его жизни, когда фортуна уберегла его. В годы наемной работы в соседнем азербайджанском городе Казахи ребята из футбольной команды после игры поспорили, кто может прыгнуть в реку с моста высотой 6 метров. Отважился круглый сирота Макич, как его величали сверстники, и все обошлось благополучно. Это первый случай. В 1934 году в Ленинграде был убит первый секретарь Ленинградского областного комитета ВКП Сергей Миронович Киеров. Начались аресты и преследования. Группа однокурсников собралась в институте и обсуждала текущую ситуацию. Студента Михаила Мартиросяна там не было, так как он по просьбе племянников гостил у сестры, муж которой, Колтахчан Тигран Оганесович, кстати, был руководителем и организатором строительства Иджеванской ГЭС, одной из первых гидроэлектростанций в Армении, оснащенной гидротурбинами и генераторами Ленинградского завода «Электросила». За активную деятельность и заслуги Тиграна Оганесовича Колтахчана Компартия Армении выдвинула его на учебу и работу в Москву. Из-за этого студент Михаил Мартиросян никак не смог оторваться от настойчивых племянников и в итоге не присутствовал на встрече однокурсников. Часть студентов была отчислена из института, другая часть арестована по мотивам организации антипартийной группировки. Как видим, и в этом случае судьба ему улыбнулась. В последующем при встречах он хвалил своих племянников за спасение дяди. А племянники выросли и стали крупными учеными. Сурен Тигранович Колтахчан был избран членом-корреспондентом Академии наук СССР. Владимир Тигранович был избран заведующим кафедрой научного коммунизма МГУ имени Михаила Ломоносова и заместителем начальника Управления общественных наук Министерства высшего и среднего специального образования СССР. А младший Александр Тигранович был доктором технических наук, заведующим кафедрой автоматизации железнодорожного транспорта Московского института инженеров и
генералом железнодорожных войск. И третий случай, когда после 2 раз захвата и сдачи города Ростов-на-Дону при форсировании 3-й раз за неделю реки Дон с ранением в плечо чудом спасен, не утонув благодаря русскому солдату из своего батальона. Вот такой жизненный путь у этого скромного и кристально чистого человека с большой буквы. Недавно решением правительства Армении бывшая Еджеванская русская школа, а ныне основная школа номер 5, названа именем Михаила Аркадьевича Мартиросяна. В связи с этим событием коллектив школы получил множество поздравлений, но одно из них было встречено с восторгом. Это поздравительная телеграмма и слова благодарности за оценку трудовых и боевых заслуг своего дедушки от бывшего капитана команды КВН «Новые армяне» и художественного руководителя программы ОРТ России Гарика Мартиросяна. Сын героя Сирак Михайлович Мартиросян. Друзья, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, оставьте комментарий. Спасибо за просмотр.